ЖК «Олимп». Новый корпус на старте. Решай быстрее. Экономь больше. И еще одна хорошая и важная новость. У Клина теперь есть собственный бренд. Вот этот знак, символизирующий звуковую волну, и слоган «Клин звучит» теперь не просто эмблема города, а бренд. Так что же такое бренд? Бренд от английского «brand» – товарный знак или марка, легко узнаваемая и юридически защищенная символика какого-либо производителя или продукта, а также неотъемлемая составляющая имиджа и репутации компании.